2 месяца я давала масло лосося той пуделю, и мне есть что вам рассказать. Мы переживали, что у нас не растет шерсть на одной лапке. Так было с детства, и мы уже думали, что это особенность нашей собаки. Но после приема масла шерсть в этом месте отросла и в остальных местах стала более плотной и густой. Также у этой породы нежная кожа, склонная к сухости и дерматитам, а омега-3 в составе масла хорошо увлажняет кожу, и у нас прошли все раздражения на животике. Также это масло уменьшает риски развития коллапса трахеи, что бывает у пуделей, и также риски катаракты в более зрелом возрасте. Поэтому я считаю, что это незаменимая добавка для любой собаки. Мы просто добавляем пару капель в еду этого масла от Харли. Если вы тоже хотите здоровую собаку и даже в преклонном возрасте, то артикул на оригинал масла, который можно, кстати, купить в России на ВБ, оставлю в описании.